Всем добрый день! Хочу вам показать электронный кошелек Payeer. Это кошелек номер один в интернете. Здесь выплаты от 1 рубля. Безопасность здесь тоже на высшем уровне. Деньги я вот сколько работаю в интернете, у меня еще ни разу не уходили деньги с этого кошелька. Ну, здесь через почту делаете подтверждение и будет намного надежнее. Ну, давайте войдем. Здесь надо прописать этот код безопасности. Так, теперь нажимаем кнопку «Далее». Вот теперь подтверждение идет. Вам был отправлен проверочный код, который необходимо ввести в поле ниже. Ну вот, мой e-mail, вернее. И вот, если не пришло, то нажимаете «Переотправить». Но она всегда приходит. Вот, сейчас слышали? Пришло. Сейчас зайдем в почту. Так, вот моя почта. И вот активация пользователя. Нажимаем на нее. Вот проверочный код. Копируем его. Нажимаем «Копировать». И вводим сюда, в эту строку. Нажимаем «Вставить». Далее. Кошелек очень хороший. Здесь вот есть доллары, можно доллары даже, рубли, евро, биткоины, ну и всякие интернет-криптовалюты вот есть даже. И здесь можно перевести деньги между счетами. Можно перевести евро в рубли, с доллара в рубли, с рублей в доллары, без разницы. Вот. Так, вот, обменять, да. И вот здесь обмениваете. Ну, ставите, выбираете, что вам надо. Доллары, там, рубли, евро. Вот, рубли, например, вот, например, рубли. И надо перевести, например, в доллары. И вот тут можно вводить, сколько что будет. Курс вот указывается 74 9788 курс доллара. Это по отношению к рублю. Кошелек очень удобный. Здесь вот, здесь переводите деньги. Вот можно перевести на Payeer, можно на Kiwi, Яндекс, Advocash, ну, разные криптовалюты, визы, MasterCard, карты, на телефоны, куда угодно. Кошелек очень хороший. Вот, и также сейчас могу показать историю операции. Вот у меня будет пополнение. Вот я выводил на Kiwi кошелек. Как набирается у меня, я перевожу на Kiwi кошелек. А в Kiwi есть, ну сейчас я вам покажу. Так, вот мой кошелек Kiwi. Вот у меня 2388 тенге. Я вот здесь перевожу деньги в тенге и вывожу на карты. Вот. И вот это вот я подписал Саша. Это вывожу на карты, а это телефон пополняю. Так, для быстрого входа. Вот мои последние операции. Я вот переводил деньги. Перевожу это и перевожу в тенге. Ну, давайте показать еще. Вот еще мои дальше операции. Так. Ну вот. Перевод на карты банков Казахстана. 2000 тенге я переводил. Вот видите, вот еще дальше операции. Ну вот так вот. Вот опять перевод на карты банков Казахстана. Опять 2010 тенге тут я выводил. Ну, короче, в таком темпе. Так. Сейчас, кстати, я хочу вам показать. Так, вот нажимаем сюда. И вот здесь вот тенге, рубли, доллары и евро у меня. Вот чуть ниже перевод между счетами. Нажимаем сюда. И вот здесь вот перевод между счетами.
здесь я вот перевожу вот этот счет, ну, нет, нам не надо. Нам вот, например, ну, сейчас у меня нету. Вот с этого счета перевожу на тенге, рубли на тенге. Сюда пишем сумму, например, там 333, например, перевести там вот 58 рублей. Там, ну, например, там 3336 тенге, перевести 589 рублей. Все указывается, все прям моментально. Очень, короче, удобно. Ну вот, такой вот очень удобный кошелек. Ссылка для него будет внизу под видео в описании. Можете зарегистрировать себе такой кошелек PR для заработка в интернете. Здесь выплата, вот видите, от 1 рубля. Рубль можно уже выполнять. А на других кошельках от 10, от 50, от 100 рублей переводы. А это очень удобно. Рубль набрался, можно сразу перевести на кошелек. Ну и тем самым проверить платежеспособность всяких сайтов. Не доводить до 100 рублей, а он не выведет, например. 1 рубль перевел, все, проект платит. Регистрируйтесь, зарабатывайте, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем хороших заработков. Пока.